Так, не успел я немножко. Такая идея была крутая. Заснять, как загорится пламя. И только она ко мне пришла, только я начал садиться. И здесь оно загорелось. Такой дым валил. Просто валил дым. Густой. Не могу зафиксировать, но это ладно. Так, надо как-то это зафиксировать, реально. Сейчас я это зафиксирую. Когда двигается, оно не фиксируется. Вот в чем проблема. Google камеру поставить, может быть, станет лучше. Так, сейчас. О. Ничего себе. Вот это оно поймалось. О. В общем, так, ладно. Костер такой пошел. Я не знаю, вроде закончил на сегодня. Там тема про предательство была. Ну, давайте я еще немножко поболтаю на этом костерке. О, все. Вообще начало все расстраиваться, блин. Так, ладно, сейчас есть идея. Есть идея, знаете. Не фиксируется никак. Да. Ну-ка, сейчас. Давайте все-таки. Да, она берет не только, она берет всю картинку, понятно. В общем, ладно. Вот такая вот катавасия. Буду, ладно, нажимать, чтобы оно фиксировалось. Ладно, в общем. Что я еще хотел сказать интересного про сегодняшний день? Меня вот как бы еще одна такая мысль посетила, я все это смотрел. Вот эти айтишники, которые... Ну, то есть айтишники разные же бывают. Бывают программисты, бывают всякие системщики, системные администраторы, бывают всякие администраторы серверов. Ну, то есть и там с моря их всяких. Я сегодня был на форуме, который как раз был посвящен безопасности именно какой-то такой промышленной. То есть не ИБ, не информационная безопасность, а безопасность, скажем так, надежность вот всяких вот именно всяких кабелей, там держателей всяких и так далее. То есть самое интересное, что в России-то фирмы-то есть. Ну, если, например, там был TP-Link, ну, таких фирм было, может быть, 2-3 максимум. Типа TP-Link, которые представляют там всякие маршрутизаторы. Ну, TP-Link, кстати, они, походу, вообще двигаются сейчас хорошо в России. То есть они по-хорошему должны заменить Cisco как-то, которое у нас ушло из России. То есть они говорили, что мы уже попали в верхний сегмент. Ну, что такое было? То есть товарищ там рассказывал такой. Здесь мы обнаружили, что мы-то уже вот в этом вот сегменте, короче. Ну, так-то, да, дело в том, что Cisco-то ушла, и как бы кто-то там должен быть. Вот TP-Link, я еще у товарища там сидел, спрашиваю, а TP-Link, она китайская? Он такой, ага. Такой, окей. Вот TP-Link, походу, тоже может сделать кучу бабла в России, так же, как и китайские автомобили. Мы, кстати, про них тоже разговаривали с товарищами, которые меня сюда довозили. Как бы они вообще толкали тему, что китайские автомобили вообще-то отличные, крутые. А я им пытался там объяснить, что в некоторых стратегических узлах, скажем так, каких-то вещах
они могут прокосячивать иногда. Ну да ладно. Им, наверное, в руки, так сказать. Я как бы некий доморощенный диванный аналитик, а они все-таки ездят на автомобилях. В общем, что я хотел сказать, я удивился вот этой какой-то, ну что там горит, что ли? Надо же, все это время горело. Я удивился какой-то интеллектуальности, понимаете, вот. Потому что кто-то производит там какие-то чаи, какие-то простые вещи. А здесь люди работают, которые айтишники. То есть это люди с интеллектом, каким-то таким рациональным интеллектом имеется в виду. И они объясняют, вот сегодня там, мне вот интересно было очень, про коробки рассказывали. Ну, я не на все лекции успел, я там пока поработал, пока поехал, это все-таки далеко. И как бы интересно, что я успел еще вот посмотреть на постзакатное вот это великолепие. То есть здесь фантастический был вид. И как бы еще и вот видео наснимать. Ну это потому что мне повезло, ребята довезли. Ну и как бы опять я растекаюсь мыслями по древу. Да, то есть меня немножко впечатлило выступление там про короба для систем видеосвязи, видеокамер, там, видеонаблюдения, видеорегистраторов. То есть реально товарищ очень классно рассказал, то есть показал подход, такая вот вещь, то есть подход именно серьезный, хороший, качественный именно к этим коробам. То есть он показал там картинки, которые самопальные делали. Там самая смешная картинка была, когда закрыли там какой-то подходящий узел, какой-то узел электрический или какой, который вел вот к этой видеокамере внешней на улице, и он был закрыт, этот узел, пищевым вот этим контейнером. Пипец, там, конечно, это реально смешно. И он объяснял там преимущества, что в установке, что в каких-то, что это более там рассчитано на то, что вы хотите, на что оно должно быть рассчитано. Еще один пример запомнился, например, по поводу того, что там сосулька упала на, соответственно, на такой кожух, ну как он называется-то, короб. И, короче, короб слетел, не выдержал, короб выдержал, не выдержал кронштейн. Ну, то есть, если вы хотите реально что-то качественное, с какой-то гарантией, какой-то надежности, вот, конечно, надо покупать такие вещи. Потому что видеокамера, нормальная видеокамера, она тоже деньги стоит, вы знаете, тоже. Ну, то есть, я просто согласен с этими, вот всякие вот эти вещи, они как бы, ну, то есть очень интеллектуально, очень хорошо и правильно он рассказывает. И такие у нас есть фирмы, которые все это, я не знаю, где они это делают, может быть, в Китае, опять же. Ну, факт, что они есть, хорошо, что они есть, и вот этот подход такой хай-течный к качеству, к вот этому производимому чему-то, это очень круто, что у нас это есть в России, то есть мы явно это от Запада подчеркнули, это у нас есть, поэтому, ну, как сказать, спасибо, на этом спасибо, это надо развивать. Еще такая у меня мысль появилась, кстати, пока вот сейчас буду объяснять, пока оно все догорает, потихонечку. Я свои мысли вспоминаю потихонечку тоже. Ну, люди мне простят, я все-таки снимаю этот костер, и они вынуждены слушать эту речь. Понятно, ну, людей много, но зато у меня есть костер. Поэтому, в общем, о чем я хотел сказать. Я вот сидел, тоже такой сидел, я слушаю это все, смотрю, то есть как бы, как сказать, все равно куда-то приезжаешь, все равно надо смотреть и слушать.
и думать. Здесь, кстати, такое небо, не возьмет, но фантастическое. Огоньки слева, Бердск справа, Новосибирск, такие огоньки. Нереальное место, в самом деле. Камера просто не покажет, показывать не буду. Так сказать, кочевряжется. И посередине огоньки, там какая-то что-то, там и что-то еще посередине слева там что-то мигает, всякие эти маяки, буи. Буйки точно мигают. Смотрю, красные мигают, и зеленый еще мигает. 2 красных, 1 зеленый. Облака такие, немножко светящиеся, освещаемые светом. Не знаю, может быть это... у меня же зафиксировано это. Настройка зафиксирована, она не возьмет. Но я потом расфокусирую в конце. В общем, облака, освещаемые снизу из городов. И звезды. Фантастичный вид такой. Жалко, что я один. Ну ничего, скоро приедет мой друг, американец. Мы с ним будем ходить. Правда, уже будет не так тепло. Мы будем с ним сжечь костры и готовить шашлык. Ха-ха-ха-ха. Это новость? Да? Есть такие люди, как я. К сожалению, они не русские. Но это не важно. Не к сожалению, это бывает. Мои друзья, это мои друзья. Скажем так. Я что хотел сказать, что мысль у меня была такая, что мысль была о том, что хорошо, что у нас вообще некоторая инфраструктура есть. Потому что, например, у нас сейчас пошел такой бурный рост, бурное развитие, бурное производство беспилотников для СВО. Как вы думаете, почему? Потому что была какая-то база. То есть для этого нужны какие-то производственные мощности, там всякие винты начали выпускать и так далее. Для этого нужна какая-то научная какая-то вещь. Не вещь, а научная база тоже. Ну, то есть там особой науки-то нет, но имеется в виду какая-то скилловая, то есть навыки, технологии какие-то общие. То есть должны быть специалисты, как минимум. У нас, кстати, есть это отделение этих аэро. Ну вот. Вот как раз вот эти вот айтишники, которые вот все это показывают, все эти крепежи, стойки компьютерные для серверов, для всяких вот это такой реальной инфраструктуры айтишной. Вот это вот все вместе, это все дает базу, в том числе и это. И то есть оно дает базу, на которой это может быстро развиваться определенные технологии. Например, те же беспилотники, которые там, очевидно связаны с айтишными какими-то факторами. Опять же, управляется все там со смартфонов, с планшетов, со специальных пультов. Все это тоже ПО, программное обеспечение и так далее. Там, кстати, я с товарищами разговаривал, со студентами из роботехнических, какое там есть отделение в колледже информатики, по-моему. И они объясняли, что они используют операционную систему там как-то робо что-то. И, то есть она импортная, но, вот на ней удобно все это программировать роботов. То есть, насколько я понимаю, они могут ее использовать. Подробностей не знаю, но факт в том, что чтобы какую-то область давануть и быстро развить, для этого должна быть база. Материальная, производственная, там, опять же, научно-техническая, просто люди должны быть, которые... И вот у нас вот то, что я просто смотрю, то, что происходит с беспилотниками, БПЛА у нас, например, было форум этим летом большой, архипелаг, то есть пипец, то есть я удивился, как все это развито-то оказалось вдруг, все это показывают, это бы гражданские там были, но чтобы это все быстро развилось вот за год, должна была быть база.
Вот база, которую, кстати, айтишники, которые сегодня я все это смотрел, у меня эта мысль появилась, что именно вот этот подход к качеству, надежность, вот эта вся, это как раз они и способны были дать, и, видимо, дают. Ну, на этом спасибо. Я опять задержался, все прогорело. До свидания.